Как легко отличить металлы от неметаллов? Первое, что мы с вами должны помнить, что наибольшее скопление неметаллов в таблице Менделеева находится в верхнем правом углу. Наибольшее скопление металлов находится, наоборот, в нижнем левом углу. Также важно помнить, что наши металлы чаще всего имеют блеск. Помимо этого, они способны проводить электрический ток. Ну а наши неметаллы – это хрупкие товарищи, тусклые, и чаще всего они как раз-таки не проводят электрический ток.